Ой, люди, у нас на кормежке появился новый котик. У него лапки нет. У него нет лапки вообще. Зая, рыжулечка. А что у тебя с лапкой, малыш? Смотрите, я не знаю, как показывать. Смотрите, вот у него лапки нет. Котик пришел. А что с ним случилось? Непонятно. Вот такой рыжий красотунчик. Ой, боже. Что только не бывает с этими бедными животными. Попал в какую-то беду,